О, нормально, нормально. Подводка на начало видоса. Что? Обзор на Кирилла. Гайд. Быканул или что? Получается. Ой, деревяшка. Во, вот это сейчас. Ой-ой-ой, нифига. Я приехал сюда на фьюцо у Джибуда. И шарю за майорно. Так вот выходит. Шиммер, шиммер. Хорошо, Маларик. Пули, не очкуй, сделай 3 качи и все, и делай. Чем дольше качаешь, тем больше геморроя. Так это не от меня зависит. В смысле, от кого еще? Даже не мне страшно организму. Я бы уже сделал. Давай, давай, давай. О, подпустил позвоночник. Лопатка. Че, живой? Сплющило. Всем привет. Ну, соблазняет. Поди бог по жизни, он бесполезный. Он бог. Ну-ка, аккуратнее, не надо сильно, понял? Все, у меня заколебало. Переодеваться не дает. Чисто по фану. Я сниму Вадима. Ну, секунды 3 было, тебе еще 7 получается. И ты на сырный Джо заработал. Все, ты мне должен сырный Джо. Чем ты меня кормишь сегодня? Сырный Джо себе куплю. А мне тогда что получается? Обойдусь? Что захочешь? У меня на карте много денег, я не знаю, конечно, сколько, но много. Понимаешь же, что нормально сделал? Стал его смотреть. Как будто ключи от машины крутят. Жирный кабан отвалился. Да ты иди серьезно, блин, Фадя, время тратишь, нам еще закачку делать. Давай пойдем. Сильно делай и все. Да блин, это не умею реально. Или у меня сил нет, не знаю. Ой, я что-то красное. Ну ты понимаешь, я уже устал, как бы я домой хочу. Сделай вид, как будто очкуешь. Так как это снимать? К передке так, получается, готовился? К 3, это просто заходная. Вот это самое сочное было.